Теперь твоя семья. Плати свою долю, заявила моя свекровь на семейном собрании, требуя половину моего дохода. Это правильно, кивнул мой муж. Я ухмыльнулась, и их самодовольные улыбки быстро померкли, когда я ответила: тогда ты не будешь возражать, если я 3 года назад выйду замуж за Мэтт Докса. Мне тогда было 26, я работал в сфере анализа данных и хорошо зарабатывал. Мэддокс. Не очень. У него были большие мечты, но не было реальных планов. Он постоянно перескакивал с одной бизнес-идеи на другую, утверждая, что находится на грани чего-то великого. Сначала я верил в него, думал, что ему просто нужно время. Оказалось, ему нужен был постоянный спонсор, и я был достаточно глуп, чтобы играть эту роль. В течение 3 лет я оплачивал большую часть счетов. Аренда для меня, продукты, я, медицинская страховка, я Мэддокс вносил свой вклад, когда мог, что случалось нечасто. Его родители, особенно его мама, Кэрол, всегда находили ему оправдание. Он просто находит себя. Некоторым людям требуется больше времени, чтобы добиться успеха. Вы должны поддерживать своего мужа. Я думал, что это временно. Я думал, что он вырастет. Я ошибался. Однажды Мэддокс сказал мне, что его мама хочет, чтобы мы приехали на семейное собрание. Я предположил, что это было из-за его последней финансовой катастрофы, которая случалась часто. Может быть, она хотела придумать, как инвестировать в его следующую большую идею. Я понятия не имел, что я чуть не попала в засаду. Мы приезжаем в дом Кэрол, и там вся семья. Его отец Доусон, его братья Джейсон и Кайл, их жены, даже сестра Кэрол. Все сидят в гостиной с серьезными выражениями лиц, как будто собираются обсудить национальный кризис. Я сажусь рядом с Мэтт Доксом. Он не выглядит нервным. На самом деле, он выглядит самодовольным. Кэрол прочищает горло, сжимая руки, как будто делает какое-то важное заявление. С тех пор, как ты вошла в эту семью, ты теперь должна нам половину своей зарплаты каждый месяц. Просто так, как будто она констатировала простой факт. Я рассмеялась. Я на самом деле рассмеялась, потому что думала, что это шутка. Это не так. Это справедливо, сказал Мэддокс, кивая, как дрессированный попугай. Мы все делимся тем, что у нас есть, и прямо сейчас у тебя больше, чем у всех нас. Ты, должно быть, шутишь. Я огляделась. Дай мне прояснить это. Ты хочешь, чтобы я просто отдала вам всем половину своей зарплаты? Каждый месяц. Кэрол улыбнулась, словно делала мне одолжение. Мы семья, дорогая, и семья помогает друг другу. Я посмотрела на Джейсона и Кайла. Так вы тоже вносите свой вклад? Кайл ухмыльнулся. Нет, я мало зарабатываю. Джейсон даже не посмотрел на меня. Я повернулась к Мэтт Доксу. А ты? Ты отдаешь половину того, что зарабатываешь. Тишина. Кэрол фыркнула, словно я была сложной. Милая, ты зарабатываешь более чем достаточно, чтобы заботиться обо всех нас. Мы поддерживали Мэтт Докса всю его жизнь, а теперь твоя очередь. Мы единое целое, и мы должны заботиться друг о друге. Поддерживали Мэтт Докса? Повторила я. Ты имеешь в виду, что ты помогла ему? Мэддокс схватил меня за руку, бросив на меня взгляд: «Пожалуйста, не смущай меня». «Послушай, это всего лишь деньги, детка». Он тихо сказал. «Ты все равно оставишь себе половину». «А, ладно». Теперь я поняла. Это был план, долгая афера. И я была неудачницей. Я встала, схватила мою сумочку и улыбнулась. «Ну, тогда ты не будешь возражать, если я вообще перестану работать. Если мои деньги — это наши деньги, то я должна иметь право голоса в том, как их использовать, верно?» И я говорю, что я закончила. Я никогда не видела, чтобы группа людей выглядела так глупо одновременно. «Ты бы не стала», — сказала Кэрол, повысив голос. «Ты преувеличиваешь», — быстро сказал Мэддокс.
Кайл нервно рассмеялся. «Да ладно, не драматизируй», — пробормотал он. Я повернулась к Кэрол. «Вы вообще себя слышите? Вы не просите о помощи. Вы требуете, чтобы я стала вашим личным банкоматом». Кэрол потеряла контроль. «Ты маленькая эгоистка». Я ушла. Мэддокс погнался за мной. «Ты сейчас серьезно?» — рявкнул Мэддокс, когда мы вышли на улицу. «Ты ждешь, что я просто отдам половину своей зарплаты, как будто я должна тебе? Как будто я должна им?» «Речь идет о семье», — сказал он, как будто это была настоящая причина. «Нет, речь идет о контроле. О том, что ты не хочешь работать, пока я финансирую образ жизни всей твоей семьи, и мне конец». Мэддокс провел руками по волосам. «Слушай, детка, я знаю». «Хватит, детка. Ты показала мне, где именно я нахожусь в этой семье. Я просто деньги». «Это неправда». «Правда». Я скрестила руки. «Ты бы рассказала мне об этом маленьком плане, если бы я зарабатывала меньше денег?» Тишина. Вот что я подумала. Я не пошла с ним домой. Я пошла прямо к другу и провела ночь, лежа там, уставившись в потолок. Я поняла, что была глупо слепа. Это не было ниоткуда. Было так много знаков. Мэддокс никогда не предпринимал реальных шагов, чтобы получить стабильную работу. Кэрол всегда говорила о том, как женщины должны вносить свой вклад, но никогда не призывала своих сыновей к ответу. То, как Мэддокс защищал свою семью, несмотря ни на что, даже когда они были явно неправы. Они готовили меня именно к этому моменту, а теперь думали, что я просто отдам свое будущее. Номер не сбывается. Я проснулась на следующее утром в гостевой комнате моего друга, я чувствовал себя так, будто меня сбил грузовик. Мой телефон разрывался. 10 пропущенных звонков от Мэддокса, 5 от Кэрол, череда сообщений, которые варьировались от «давай поговорим» до полномасштабных угроз. Я проигнорировал их все. Я еще не был готов с ними разобраться. Пока у меня не было плана. Я не пошел домой. Вместо этого я пошел на работу, как будто ничего не произошло. Это было странно, как будто я жил двойной жизнью, сидел на совещаниях, анализировал данные, в то время как весь мой брак рушился на заднем плане. К полудню я получил новое сообщение от Мэддокса. «Если ты не вернешься домой, я вывезу твои вещи». «А, так вот, теперь мы играем в игры», — ответил я, продолжай. «Только убедись, что не трогаешь ничего из того, что я купил. Это не должно быть сложно, так как я заплатил почти за все в этой квартире». Тишина. Через час еще одно сообщение. «Ты ведешь себя нелепо. Нам нужно поговорить». Нет, мы не говорили. Я оставил его на красном. В ту ночь я зарегистрировался в отель. Я пока не была готова встретиться с ним одна. Сидя на кровати и пролистывая сообщения, я обдумывала свой следующий шаг. Вариант 1 — вернуться, поспорить и попытаться все исправить. Да, конечно. Вариант 2 — собрать вещи, уйти навсегда и никогда не оглядываться. Или вариант 3 — заставить их пожалеть, что они со мной связались. Угадайте, какой из них я выбрала. На следующий день я пришла в нашу квартиру, пока Мэддокс был на работе. Я сменила замки. Затем я просмотрела все чеки, банковские выписки и подтверждения онлайн-заказов, которые смогла найти. Все, что подтверждало, за что я заплатила. Арендная плата, мебель, страховка на машину, чертов Wi-Fi. К тому времени, как я закончила, у меня был солидный список того, что было моим. И я не собиралась уходить без этого. Мэддокс пришел домой в 6 вечера. Он попробовал свой ключ. Он не сработал. Я приоткрыла дверь ровно настолько, чтобы увидеть его глупое шокированное лицо. «Что это, черт возьми?» «Я плачу за эту квартиру», — сказала я. «Если вы хочешь войти, можешь вежливо попросить, или, еще лучше, получить свое собственное жилье».
Его лицо покраснело. Ты сумасшедший. Нет, я просто устал быть использованным. Ты не можешь этого сделать. Я уже сделал. Он толкнул дверь, пытаясь протиснуться мимо меня, но меня ждал сюрприз. В поле зрения появилась моя подруга Сэм. Сэм, бывший военный, сложена как танк, и она не терпит дерьма ни от кого. «Я бы переосмыслила это, приятель», — сказала она, скрестив руки. Мэддокс замерла. Сэм улыбнулась. «Мы здесь только для того, чтобы забрать ее вещи, знаешь ли, поскольку она на самом деле заплатила за них». Мэддокс выглядела готовой взорваться. «Ты все портишь». «Нет», — поправил я. «Ты сделал это сам». Как и ожидалось, Кэрол немедленно вмешалась. Она позвонила мне той ночью с криками. «Ты запер моего сына из его собственного дома». «Нет, я заперся в своем доме». «Ты пытаешься разрушить эту семью». Забавно. Я думала, что эта семья, все, чтобы помогать друг другу. «Где мой помоги, Кэрол?» «Ты маленькая», — я повесил трубку. На следующее утро я проснулся и получил от Кэрол письмо, звучащее как закон. Она, должно быть, погуглила, как звучать как юрист, потому что это был беспорядок. Вы незаконно удерживаете финансовые взносы от своего супруга, что является финансовым злоупотреблением. Если вы немедленно не выплатите требуемую долю семье, мы подадим в суд. Я так смеялся, что чуть не уронил кофе. Судебный иск за то, что не отдал им мою зарплату. Я переслал его своему адвокату, который ответил одним предложением. Это чушь. Проигнорируйте это. Так я и сделал. Но я знал, что они еще не закончили. Кэрол была в отчаянии, а отчаявшиеся люди делают глупости. Через неделю мне позвонили из банка. У нас есть помеченная транзакция на вашем совместном счете. У меня нет совместного счета. Он на имя Мэддокса, но ваша зарплата была зачислена на него, и кто-то только что попытался снять $5000. У меня свело живот. Этот лживый мешок с мусором. Я пошел прямо в банк. Оказывается, у Мэддокса был привязал мой прямой перевод заработной платы к его счету без моего разрешения. Я сидел напротив банковского менеджера, который уже был подозрителен. Можете ли вы доказать, что не разрешал этого? Я мог бы это доказать. Я поднял электронные письма, тексты и скриншоты. У Мэддокса не было доступа к моим рабочим счетам. Не было никакого письменного разрешения. Это было мошенничество. Хотите сообщить об этом как о краже личных данных? Спросил менеджер. Я улыбнулся. Да. Да, я бы это сделал. Когда Мэддокс узнал, что я заморозил счет и подал заявление о мошенничестве, он его потерял. Ты просто погубил меня. Нет, ты погубил себя. Затем он разыграл свою последнюю жалкую карту. Я люблю тебя. Мы можем это исправить. Ты украл у меня. Ты позволил своей семье обращаться со мной как с банкоматом. Больше ничего не нужно исправлять. После подачи заявления о мошенничестве я разорвал все финансовые связи с Мэддоксом. Новый банковский счет открыт. Кредитные карты заблокированы. Прямой перевод заработной платы изменился. Мэддокс был официально предоставлен самому себе. Я ожидал еще больше текстовых сообщений, еще больше угроз, может быть, несколько драматических истерик. Что я не ожидал, вот что произошло дальше. Через неделю после того, как я отгородился от Мэддокса, я получил письмо по почте. Это были документы о разводе, но что-то было не так. Во-первых, я еще не подал на развод. Во-вторых, в документах было указано финансовое соглашение, на которое я никогда не соглашался. Я должен был платить Мэддоксу $2500 в месяц в качестве супружеской поддержки, покрывать его медицинскую страховку и отдавать 50% своих сбережений. Я уставился на документы. Это была какая-то шутка?
Ни один юрист никогда не составил бы что-то столь однобокое, если только Мэддокс и Кэрол не подделали их. Я позвонил в суд. Никаких записей о разводе. Они подделали документы. Я написал Мэддоксу. Хорошая попытка. Эти документы поддельные. Никакого ответа. Поэтому я сделал то, что сделал бы любой здравомыслящий человек. Я отнес документы настоящему юристу. Как только он их посмотрел, он рассмеялся. Это не просто подделка, это незаконно. Они что, думали, ты не проверишь? Видимо, да, они это сделали. С помощью адвоката я подал иск против Мэддокса и Кэрол за мошенничество и попытку финансового принуждения. Мошенничество за подделку юридических документов, финансовое принуждение за попытку вымогательства у меня денег. Я также подал отдельный отчет в полицию. Мэддокс был не просто ленивым. Он был преступником. Кэрол не просто контролировала, она была сообщницей. Они думали, что могут заманить меня в ловушку. Вместо этого они загнали себя в угол. Через 2 недели Мэддокс позвонил мне в полном панике. Тебе нужно снять обвинение. Зачем мне это делать? Ко мне на работу пришли копы. Они допросили меня в присутствии моего начальника. Может, тебе не стоило совершать мошенничество. Мэддокс никогда раньше не сталкивался с реальными последствиями. Кэрол всегда выручала его, но на этот раз никто не мог его спасти. Кэрол попыталась. Она появилась на моей работе, ворвалась в вестибюль и начала кричать о том, как я разрушаю жизнь ее сына. Охране пришлось ее выпроводить. Ее последние слова, прежде чем они ее утащили. Ты пожалеешь об этом. Она была права, потому что следующее, что она сделала, изменило все. Через неделю после ее срыва мне позвонили с неизвестного номера. Это был домовладелец Мэддокса. Я звоню, потому что понимаю, что ты несешь финансовую ответственность за аренду Мэддокса. Нет, не Несс. Это странно. Твое имя указано как соавтор в его договоре аренды. Что? Я никогда ничего не подписывал за квартиру Мэддокса, а это означало, что он или Кэрол снова подделали мою подпись. Я попросил домовладельца прислать мне копию договора аренды. Конечно, на нем была моя подпись, но она была не моей. Кэрол подделала ее. Это было не просто мошенничество. Это была кража личных данных. На тот момент у меня было достаточно доказательств, чтобы похоронить их. Я подал еще один полицейский отчет. Кэрол посетили копы. На этот раз она не ворвалась ко мне на работу и не угрожала мне по телефону. Она замолчала. Почему? Потому что она знала. Она сама вырыла себе могилу, и я был более чем счастлив, позволил ей упасть в него. Мэддокс наконец сломался. Однажды ночью я получил сообщение с неизвестного номера. Это был он. Мне жаль. За что? За все. Я уставился на экран. Я должен был что-то почувствовать, но не почувствовал, потому что знал, что это не настоящее сожаление. Мэддокс не сожалел о том, что он сделал. Он сожалел о том, что его поймали. И я наконец-то был свободен. После жалкой попытки Мэддокса извиниться я понял, что я на финишной прямой. Обвинения в мошенничестве против него и Кэрол еще не были расследованы. Полицейские уже допросили их обоих, и все выглядело плохо. Очень плохо. Кэрол, которая годами контролировала всех вокруг себя, теперь была в состоянии паники. Она была не такой могущественной, как она думала. А Мэддокс, он набирал обороты. Затем произошло самое большое откровение. Однажды вечером я сидел на диване, просматривая свои электронные письма, когда всплыло новое. Тема, срочно. Тебе нужно это увидеть. Оно было от женщины, которую я не узнал. Привет, я не знаю, помнишь ли ты меня, но я встречалась с Мэддоксом несколько лет назад. Я только что узнала обо всем, что происходит, и думаю, тебе нужно кое-что знать.
Прикреплены были скриншоты, текстовые сообщения между Мэддоксом и Кэрол, банковские выписки с платежами, помеченными как погашение кредита маме, юридический документ с моей поддельной подписью, что хуже всего, контракт с моим именем, на котором я соглашалась финансово поддерживать Кэрол в течение 5 лет. Он был датирован до Мэддокса, и я даже вышла замуж, то есть это был их план с самого начала. Я не была женой. Я была пенсионным планом. Я не писала Мэддоксу. Я не звонила. Я пошла прямо к дому Кэрол. Когда она открыла дверь, ее фальшивая улыбка мгновенно исчезла. «Тебе нужно уйти». Я все равно вошла внутрь. «Хочешь объяснить это?» — спросил я, держа в руках свой телефон. Ее глаза метнулись к экрану. Сообщение, контракт, доказательства. Она тяжело сглотнула. Впервые она выглядела нервной. «Не знаю, что ты думаешь, что ты нашла, но прекрати притворяться, Кэрол». Я огрызнулся. «Ты это спланировал. Ты все это спланировал. Еще до того, как мы поженились, ты подставил меня, чтобы финансировать твою жалкую семью». Она открыла рот, чтобы отрицать это. Но тут вошел Мэддокс. Его лицо побелело. «Что происходит?» «Спроси у матери», — сказал я, все еще держа телефон. Он взглянул на экран, и все его тело напряглось. Попался. Кэрол попыталась прийти в себя. Это стра. Это не то, как это выглядит. Это именно то, как это выглядит. Я закричал. Ты знал. Я повернулся к Мэддоксу. Ты знал, что она использует меня, и ты согласился. Он даже не мог на меня посмотреть. Я говорю это. Я бросил ему вызов. Скажи мне это в лицо. Скажи, что ты не знал. Тишина. Это было все подтверждение, которое мне было нужно. Ты лжец, мошенник, трус. Мой голос дрожал от гнева. Я провел годы, думая, что ты просто заблудился, просто пытаясь найти себя. Но нет, ты точно знала, что делаешь. Он, наконец, сорвался. Что мне было делать? Мэддокс закричал. У тебя было все. Карьера, деньги. Мама боролась. У меня не было ничего. Поэтому вместо того, чтобы быть мужчиной и работать над своей жизнью, ты решила украсть мою. Кэрол вскочила. Не разговаривай с ним так. Он твой муж. Больше нет. Она замерла. Что? С меня хватит. Я уже начала бракоразводный процесс. Я забираю все, что принадлежит мне. И после того, как это дело о мошенничестве будет рассмотрено, вы с сыном можете гнить вместе. Кэрол кричала. Мэддокс умолял, но я ушел и не оглядывался. Несколько недель спустя дело о мошенничестве закрыли. Мэддокса обвинили в краже личных данных и мошенничестве. Он получил условный срок и судимость, а это означало, что найти работу было кошмаром. Кэрол заставили заплатить штрафы за подделку юридических документов. Она попыталась бороться с этим в суде, но судья раскусил ее ложь. Вся их семья развалилась. Джейсон и Кайл, которые всегда смеялись надо мной, набросились на Мэддокса, когда он больше не мог сидеть у меня на шее. А я расцвел. Получил еще лучшую работу. Переехал в новое место, и вокруг меня не было ни одной токсичной пиявки. Встретил кого-то нового, того, кто действительно меня уважает. И самое лучшее, что мне больше никогда не приходилось с ними иметь дело.